Пастух, останній промінь та політ. Фотороботи з такими назвами у сумах презентував Олександр Горбаченко, уродженець Лебодина, член спілки фотохудожників України. Працює чоловік фотографом у сумському художньому музеї. Свою виставку назвав вікно душі, представив на ній роботи за останні три роки. Работа с настроем. Багато кто фотографує пейзажи, а чтобы пейзаж еще был живий трошечки, має в нем бути какая-то живая истота. В данном выпадку это не просто істота, это какая-то символ невеличкий Украины. Состояние природы, об этой прозрачности. И вот в этот момент, когда вот свет помог, потому что без света нет фотографии. И вот именно этот свет помог показать вот эту красоту весеннего состояния природы. Мой папа делал вот эти все э, картины за ну, чтобы показать всем людям, на что он способен. Я очень горжусь, и мне очень нравится. У меня большие впечатления, это просто восхитительно, такие фотографии сделать. Говорят, что фотограф бежит со временем на перегонки. Так вот, Александр Горбаченко – наглядный пример этому. Не знаю, как мы все, но он настолько не поменялся ни внутренне, ни внешне, сохранил вот, этот, вот это восторженное ощущение миров, мировосприятия. Тут представлены работы, которые в основном ну, сняты в жанре пейзажа. Есть портреты, есть цикл ну, деревенская фотография. Подбирал эти фотографии, которые были бы сделаны за последние вот, год-два, ну максимум три. Хотя потом меня уговорили организаторы выставки включить сюда... Часть э, старих, ну старых, которые вот і на пленку були сняты, которые проходили на каких-то виставках, какие-то даже награды получали на виставці. Вікно душі майже 40 робіт. Фото Олександра Горбаченка можна переглянути у міській галереї до 20 листопада. Маргарита Сахно та Сергій Мілевський на часі новини.